Фига себе. О. Звони в скорую, в ГАИ. Видно, он где-то зарабатывает неплохо. Ёб твою мать. Да ёлки-шпалки. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай туда. Пора выступала. Ёб твою, блядь. Куда ж ты едешь, ёлки-моталки? Ох, на себе. Вон и попала там. Алёш, теперь надо покурковать. Это надолго. Хуя себе, блядь. Хуя себе. Я заснял. Пиздюк, блядь. Блядь. Кошмар какой-то. А у нас на регистраторе, Максим, останови его, в милицию надо заявить. Щас. Что за херня такая? Что делать?
ключника и семейный коллектив. Танцевальный вечер под гармонь на луне природы. А маленьких участников праздников ожидают игровые площадки с аттракционами и веселыми забавами.